трут провода, но по рукам телефон во все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: